на

То, что я представляю группу научно-производственную группу компании Спектр, вот, которая непосредственно занимается и разработками, тренерами, и не имея непосредственно отношение к этому прибору. Научим вот. Игорь Юрьевич. Еще раз Игорь Игорь. Вот. и я хочу вам рассказать показать объяснить анализ э, нашей как бы деятельности. Сибирская академия наук обработала вот, в новом методе, методе очистки воздуха и обеззараживания именно на уровне фотографии, то есть на молекулярном уровне. Ну, там это все по порядку. Вот. Мы все прекрасно знаем, вот, что можно купить сейчас чистые продукты питания. Если их нельзя купить, то их можно помыть. Но, вот, если нельзя помыть, то можно... понятие людей купить чистый воздух, вы это полная абстракция. Мы к этому не вручены, и понятие у нас просто не позволяет осмыслить компоновку этих, слов. Что такое купить чистый воздух? Хотя человек ежесуточно употребляет в среднем 18 килограмм воздуха. То есть это именно тот килограммный вес, который пищи человек никогда не будет. Воды также. И самое интересное, что воздух это наша составляющая нашей жизни. От воздуха зависит все. Прекрасно. 18 килограмм воздуха в сутки мы употребляем. Вот и можете представить, сколько в воздухе находится вирусных инфекций, бактероинфекций, токсических инфекций, которые наш организм, постоянно употребляет, которые перерабатывает и с которыми вынужден бороться. Научно-технический прогресс, вот мы уже здесь некоторыми говорили, вот, двигал очень хорошо нашу страну вперед, по многим показателям. Но с другой стороны, он нам помог приобрести и многие заболевания, вызванные опять-таки воздушной средой. Это и новые появились газы соединения, как бензопирен о которых еще сто лет назад никто не знал. Хотя автомобильный парк не то что Москвы, а страны вырабатывает его в неограниченном количестве. <свят> это и угарные газы, это и формальдегиды, и очень и очень много других смесей. <свят> сам по себе, сам по себе из кислорода и небольшие составляющие. Его этот состав воздуха, который был 200 лет назад, 1000 лет назад, 10 тысяч лет назад, состав воздуха не менялся. Но на базе этого воздуха соединения, они нам усугубляют очень серьезную жизнь. В воздухе постоянно э, при нормальных условиях содержится порядка 60 видов вирусных инфекций, молекул, которые постоянно вокруг нас и на улице, и дома. Токсических у нас порядка более 100 видов. Это только у нас дома, мы их употребляем на улице, это передать очень сложно. И вот поэтому проблема очистки воздуха, она на данный момент очень глобальна, потому что вы знаете, что сейчас большая часть нашей планеты это больные люди. Я не знаю, чтобы у нас кто-то не переболел когда-то аллергией. Некоторые молодые вроде бы легко переносят, забывают, а некоторые становятся на хронические серьезные основания. Аллергия что такое? Все прекрасно знают это Первые фильтры. Мы сейчас будем потихонечку останавливаться. Первые фильтры это пылевые фильтры. В Европе это ткани хэпа. Они считаются. У нас это ткань Петряна. Этот фильтр заключает в себе вентилятор простой, прекрасно знаете, и просто ткань, которая задерживает крупные дисперсионные частицы пыли. Самый элементарный пример, это у нас пыль. Плюс какой? То, что очень просто в эксплуатации. Минус то, что постоянно идет смена мешков, постоянно должна идти смена самой, самой ткани. Вот. И задерживает только до 10 микрон частицы. До 10 микрон это видимая пыль, которая поднимается и опускается. Это пыль на стадии. Это пыль на полу, на ковре, где угодно, это пух это все пыль, которая поднимается, опускается, и до 10 микрон ее эти фильтры как бы могут сдержать. Вот. Но беда пылесоса <coughs> в первую очередь заключается в чем? То, что его пылесборник является бактерицидной бомбой. Самое интересное, вот взять нашу ментальность. Вот мы пропылесосили квартиру, ага, смотрим, мешочек вроде бы не полный, но и бог бы с ним, вот оставили и через недельку опять вроде бы можно. Опять мешочек не полный, но ну и бог Вот. И понятие у нас какое? Тогда вот мешок, вот, как уже воздушный шар уже разбух, вот тогда надо вытряхать пылесос. Но это понятие. А на самом деле, что происходит? <coughs> пылесос, вы понимаете, собираете в грязь, помимо пыли. Это и пылевые клещи, которые находятся, и в синтетических всяких изделиях, начиная и постельное белье, и матрасы, и ковы. Вот, это и все микроорганизмы, которые мы приносим и на ногах с улицы, и на себе. А я недавно вам говорил, то, что в воздухе вокруг нас постоянно 60 вирусных микробов. Постоянно витает. Это начинает туберкулез, дофилококк и прочее. Вот. И вы представляете, что вот эту вот массу, вот этот муравейник, который вы собираете отовсюду, вы усугубляете в маленький мешочек. Тепло двигателя, оно дает очень хороший эффект. Вы знаете, все расцветает, когда тепло. Вот. И когда вы все это блядь, собрали вместе, естественно, два муравья, это уже будет муравейник. Вот. Как микробы себя будут вести, вы уже можете представить. Вы недельку подождали, на следующую недельку армия там уже в сотни, сотни тысяч раз увеличилась. И самое интересное, вы знаете, у пылесоса есть ход, которым мы пылесосим втягивающие устройства, как бы, да, и есть выход, где выдувается горячий воздух, чтобы не перегревался сам пылесос. Вот. И когда вы достаете пылесос, а там уже армия в мешке сидит очень серьезно, и вы включаете, и вот представьте, с какой реактивной силой у вас вся эта микрофлора вылетает в квартиру. Вот. И люди это всегда сравнивают, ой, какой-то запах от пылесоса есть. Вот. Это характерно, это все замечают. Вот. Но этот характерный запах связан с чем? То, что мы пригласили такую дозу вот этих всяких инфекционных вирусных болезнетворных окончаний, что это просто умный режим. Потому что в пылесосах используется как говорится, микрофибра, микрофильтр. Но это вы знаете, это все равно, что пальцам врапится вот, вот так вот втыкать, что это бесполезно. Вот только что пыльный пул задержать и так далее. А вся основная армия, она у нас в парке новой силы. И вот я говорю, да, просто я всегда это отношу к нашей серости, к нашим незнаниям. Вроде мы всегда хотим как лучше, а получается почему-то, как всегда. И поэтому представьте, когда мы пылесосили, что надо теперь делать в первую очередь. Вот. Но это вот мы поговорили о полевых фильтрах. И следующие фильтры это ионизационные, электростатические фильтры. Чем они хороши? Честно говоря, я к ним отношусь очень негативно. Сейчас их насилие очень серьезное и большое. Но преимущество этих фильтров заключается в чем? Любой ионизационный фильтр, он состоит из ионизационной камеры, в которой проходят большие токи, несколько тысяч вольт. То есть коронарные токи. В результате все окружающее пространство, они заряжают отрицательными электронами и в результате чего <заряжается>, заряжается пыль отрицательными микронами. заряжается вся вот эта звезда, которая летает в воздухе. Как мы говорили, вот я единственное сейчас немножко остановлюсь, то, что пыль бывает крупно дисперсионная, это до 10 микрон, бывает среднедисперсионная, это от 0,2 до 5 микрон. Если крупнодисперсионная дисперсионная, она поднимается и опускается, то среднедисперсионная она поднимается и летает в воздухе порядка где-то до 5 дней. И уже 0 десятых микрон это уже аэрозольная пыль, которая постоянно летает в воздухе. Вот. И что делает электростатический фильтр? Вот он заряжает все вот эти вот пылинки, все вот эти частицы отрицательными электронами и как действие магнита отталкивает от себя. Вот насколько у него хватает мощности, настолько дальше он его и оттолкнет, их оттолкнет. Этот принцип, этот принцип вообще, вот, Люстра Чижевского вы хорошо знаете, многие, ну, вот, когда она только появилась, я помню, ребята сразу сказали, на уме есть. Mm -hmm. круто, а, да, вот когда она появилась, только появилась, Люстра Чижевского, ребята сразу сказали, потом не это американцы, опять они хотят нас сделать, потому что Россия я говорю, это всегда было черным пылью для всех. Ее хотели утопить, ее хотят и наркотиками, испарить, и как угодно. Вот. Люстра Чижевская, тот же самый принцип, вы знаете, висят эти вот усы и все прочее. Она отталкивает от себя пыль. В результате вокруг люстра может быть белое пятно, но все остальное это желает мечтать лучшего. Вся грязь она оседает на стенах, на одежде, на волосах. А аэрозольная, вот эта пыль, которую мы говорим, одна десятых микрон она попадает в наши легкие и тому подобное. Вот. И самое страшное, самое страшное, то, что она генерирует озон. За счет вот этих коронарных разрядов генерируется газ озон. А газ озон, он относится к боевым видам газа. Он в пять раз токсичнее, чем угарный газ, это выхлопной газ автомобиля, в сто раз токсичнее, чем хлор. А хлор, это я всегда привожу пример. Немцы впервые в 1914 году, когда сделали впервые химическую атаку, вот, они ее провели на плате хлора. Так что что такое озон можно представить? Озон в стратосфере.